Привет, это туториал на то, как делать свист. Для этого понадобятся руки. Ну, руки, чтобы свистеть. Вы берете, вот так, коробочкой, хоп. Потом вот эти 4 пальца заворачиваете вот сюда. И дуете примерно вот эту штуку, либо выше, либо ниже. И должен получиться вот такой свист. Надеюсь, помог. И всем пока.